все тапки уже протоптал. Во, наконец-то это дерево. Ой, сорвите мне цветочек, пожалуйста, с него. Сорвите. Сейчас сорву тебе. Держи тебе цветочек. Спасибо. И мне цветочек, и мне. Держи, братик. Спасибо, я пошел. Стой, братик, стой. Держи, и тебе цветочек. Спасибо. Мы пошли. Бегите. Фу, как сегодня очень жарко. Да. Шурик, дорогой, дети, идите обедать. Идем, мамочка. Стойте, дети, не потеряйтесь. Дети, стойте, не потеряйтесь. Фу, какая жарень. Какое небо. Где же дети? Где же жена моя? Я остался в лесу. Ой. Как же мне найти путь, дорогу домой? Я не знаю. Ребята, подскажите мне, пожалуйста, как мне вернуться домой? А остальное смотрите в следующем видео. И, пожалуйста, поставьте лайки и подпишитесь на канал. Спасибо вам за просмотр. В следующем видео надеюсь, что меня найдут и спасут. Пока-пока всем.